Когда все еще верили в Деда Мороза, у пивоваров была традиция дарить друг другу подарки на Рождество. Перед праздником каждый мастер тщательно отбирал свое творение и вручал его лучшим друзьям. Лидская до сих пор помнит эту легенду и каждый год дарит вам свое изысканное темное пиво. Старый Новый год – добрая традиция. Лидская Портер.